Це рубрика, як це працює, і сьогодні я показую вам у прямому ефірі. Взагалі як готують професіоналів у саме сфері безпеки. І якщо у першому прямому ефірі моєму також цієї рубрики ви могли побачити взагалі підземний саме стрілковий комплекс, вже не став час показати, як Саме е, працює вся ця система, як то скажуть, із нутрі, і сьогодні я буду намагатися, звичайно, якщо мені дозволять, буду стріляти. Але для цього нам спочатку потрібно пройти інструктаж. І я вас запрошую. Я думаю, що це досить цікаво. Можливо, хтось хоче розпочати або хтось вже е, встиг закінчувати і хоче е, вас навіть так скажімо. Ви зараз можете це зробити. Вітаю, Артуре! Ви у нас інструктор зі стрі. бы, так? Есть, так точно. Есть, есть такое. Расскажи, Та пожалуйста, взагалі, как вам, ось, например, вы помните, когда вы впервые взяли пистолет в э, Ну, пистолет, на самом деле, я не ну, помню. Че, ну, че, че, ну, наверное, 2000, так, где-то э, 12 лет, 8 назад, 9. Именно 9 лет тому. Скажи, пожалуйста, что зале вы почувствовали? Ощущения какие? Ну, на самом деле, я не помню, какие были ощущения. Ну, наверное, новое что-то для себя. Что-то новое, так? Знаєте, чому я вас запитую? Тому що я сьогодні також хочу, якщо ви мені дозволите, я хочу сьогодні потримати, бо в тирі знаєте, звичайно, там, де ведмедика ви, ви, ви можна виграти, це це таке мені здається. Тому я вас запитав, оскільки ви професіонал, і я все ж таки хочу порівняти ваші саме відчуття із своїм. Але розкажіть, будь ласка, перед тим, як саме, якщо ви мені дозволите, що потрібно зробити, як це правильно зробити. Ну, в первую очередь, вам нужно услышать инструктаж угу. с техники безопасности. Это стандартная процедура для всех подобного рода центров. Вот. И потом инструктаж по обращению с оружием данным видом. Короткий. И можно стрелять. Угу. Но это вы... если мы от, э, говорим об знакомительной стрельбе. Угу. Потому что, если э, конкретно люди готовятся под какую-то задачу, угу. вот, то, соответственно, это занимает очень уже, соответственно, длиннее период времени и так далее. Вот. Поэтому нам для этого надо услышать инструктаж mm -hmm. с техники безопасности обращения с оружием. И короткий инструктаж, как это работает, и можем пострелять. Ну, вы видите, как наша рубрика, как это работает. А можете мне сейчас показать? Значит, первое, что надо знать перед тем, как пользоваться оружием, это техника безопасности. Относиться к нему, к незаряженному, как к заряженному. Всегда держать палец указательный, не спускового крючка во всех случаях, не связанных со стрельбой. Ну и, соответственно, не направлять туда, куда не хочешь стрелять и оценивать то, что находится перед мишенью и за ней. В принципе, это четыре общих коротких правила. Все в стрелковом спорте, в подобного рода деятельности знают эти правила и пытаются, я надеюсь, их соблюдать. Мы так уж на тебя сподеваем. Ну и сама винтовка карабин Z-15 это винтовка отечественного производства, а то это а, за, за нашу украинцка, так точно и э, по аналогам, естественно, зарубежного образца, но ничем не уступает, угу. э, и на, земле, и на так, так, так и точно Раскан, так? есть. И значит, как это работает? Так. В принципе, как и в всех карабинах есть магазин, так. его перед стрельбой снаряжаем боеприпасами, угу. винтовку удерживаем правой рукой, вставляем приемник до фиксации. После этого нужно дослать патрон в патронник. Предварительно ага. снял предо... с предохранителя. А там... Дослали, жилья, так? дослали патрон в патронник. Поставили оружие на предохранитель. Проверили. Прицельные приспособления не включены. Формируем стойку. А вы сейчас будете стрелять? Да, я не буду стрелять. Она не заряжена. Это а, я вам просто ага. демонстрирую, как это работает. Формирую стрелковую стойку. Снимаю оружие с предохранителя. И после того, как наложу на мишень, кладу пальчик на спусковой крючок и, соответственно, начинаю нажимать, она будет стрелять, mm -hmm. перезаряжать. После того, как мы отстрелялись, оружие становится на затворную задержку, порядок разряжения оружия, извлекаем магазин, проверяем на отсутствие патронов в патроннике, спускаем затвор и Проїзводімо контрольний спуск. Після цього оружа розряжена. О, слухайте. У мене такий, знаєте, просто напруга по, по всьому тілу, тому що ви знаєте, це просто такий пристрій у нас зараз у прямому ефірі. А ще мені згадався такий був предмет у мене у школі захист вітчизни. Нам також ну, похожили так. Поэтому кладіть свої наушники. Так, Кладіть мікрофон. Кладу мікрофон. Можете, пожалуйста, его отримать, чтобы. Теперь оружие вправо, так. ну, нужно, да, прохолоситься на самом деле. Так. Держим оружие вправо так. в руку, палец со Выбираем. Помните, я говорил, во всех так. случаях так. палец да, на раме лежит. На раме. Так. Вот. Теперь присоединяйте магазин. Так. До щелчка просто прямо вставляем. Так. Ставили. Затвор. Затвор. Пускаем. Он слетит на сам... Пальцы пускаем. Он слетит, когда будут патроны. Все, зарядились. Ага. Так. Теперь стойка. Только фронтальная. Ножки на скинух смотрят вперед. Колени чуть подсогнуты. Так. Прикладка оружия между грудной mm -hmm. и дельтовидной мышцей, так. ближе к грудной. Так, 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 вот, таким е. образом, чтобы <coughs>, корпус подается немного вперед. Вперед, вперед. Вот. Видите прицельное приспособление да. красная да, да, точка. Да, да. Вот. Да, да, да. Корпус вперед. И. Вот. И. и когда находим красную точку на мишени. Пока. Ручку немножко дальше дальше ага да. э, ага мышцы, для того, чтобы стабилизировать после стрельбы э, оружие. Ага, я сразу. Вот. Видим, Видим точку, так, таз так, назад. Таз назад так, чуть, -чуть так, больше, так, как навалить снаружи. Ага, ага, И так. нажимаем на спусковой крючок. Опа! Слушай, вот это я разумею. Класс. Теперь разряжаем Раз... оружие. Так. Смотрите, есть кнопка выброса магазина. Нажимаем на нее. указательным пальцем. Ну, Пускай и... лежит, ничего страшного. Ну, ну, вот, проверяем патронник. Проверяем патронник. Патрон. Затвор назад отводим. Так. Смотрим обязательно, а перед тем, спула. как оттяните, пожалуйста. Все. Угу. Осмотрели на ага. отсутствие патрона патронник. Так, патроник, отпускаем И его. контрольный спуск, для того, чтобы и... убедиться в сторону Опа. мишени. Е, все что, е. Ну, вы мне доверите хотя бы? Одну, третий магазин. Можно? Можно, хотя да, бы Одну, я не получу, и Знаєте, я вже я вже приймаю на себе цю роль, і здається, що воно вже потрібно. Так, давайте мікрофон, я вам буду... Давайте, бомбусне режу магазин. О, ви знаєте, для мене це в першу чергу. Мені здається, ось коли я саме запитував у Артура, що що він відчував перший раз, коли взяв саме до рук зброю. Він відчув щось це щось нове. А для мене це знаєте, не наче якийсь порив вітру думок і це зовсім інакше, те, що ми ніколи не робили. Мені здається, на нашому телеканалі, і мені досить знаєте, Класно відчувати те, що ми показуємо, як це працює. І по-справжньому, розумієте, як воно є, без усяких заготовок, без сюжетів, без сценаріїв. Так, і що ж, ми повертаємось. А давайте наушники. О, так, ми надягаємо наушники і вже готуємось. Угу. Нужна асистент для готуємося. Беріть вружжя, давайте покажу. Беріть вружжя в праву руку, беру, паліція прускало, убираємо. Отак, так, я пам'ятаю. Зараз опустимо, ага. Там, мишку. Понятно. спустите оружие. Вам нужно зарядить сначала. Так, так, так. Ага. Опускаем. Теперь магазин. Магазин. Правую руку вставляем. До щечка. Так. Так. Теперь левой рукой оттягиваем. Пускаем. Так. Обязательно. Угу. Теперь смотрим с предохранителем. Хорошо, сняли с предохранителя. Так, прикладка. Прикладка. Так. Вы, пожалуйста, в микрофончик, чтобы вас так уж слухали наши телеглядачи. слышно. Так. так. Угу. Раз. Корпус вперед чуть выше ноги, не надо так гнуться. Ага. Вот. И можно нажимать. Я бачу, я бачу вот э, ось червону стрелочку. Нажимаю. Плавное нажатие. Спусковой крючок. Зараз секунду. А вы нам не в обличье не отдаст? Нажимаю. Ага. Ничего не отдаст. Так. Держим, держим оружие. О, Палец со спуска убираем. Господи, ты боже мой, це, я просто в шоке. Я тоже, если честно, я, от вашей реакции. Я, э, ого, мене, знаете, у меня уже забр, забракло, забракло слов. Вы знаете, Артур, это просто неймовірно. и я надеюсь, что это было... Повністю у нашому прямому ефірі ви можете це відчути на власні очі. Сьогодні ми показуємо, як це працює, і ви могли побачити нашого інструктора Артура і показати ми вам повністю майстер-клас показали, як саме можна стріляти. А також це спеціальний під... це тир підземний. Ми не кажемо, щоб вибрали зброю до руки і пішли стріляти. Ні, це це спеціальна для саме людей, які професіонали у сфері безпеки, і мені. Я дуже вам дякую за те, що ви нам це показали. Ну, що ж, емоції, емоції Сашка. Це мабуть було саме цінне, тому що вони були справжні. Ну, і Оцьогонович, класична так? спортивна е фраза, що сперечатися з тренером.